Господи Иисусе Христе, буди милость Твоя на детях моих, сохрани их под покровом Твоим, покрой их от всякого лукавого похотения, отжени от них всякого врага и супостата, отверзи им уши и очи сердечные, даруй умиление и смирение сердцам их. Господи, всему создание Твое, пожалей детей моих и обрати их на покаяние. Спаси, Господи, и помилуй детей моих, и просвети им ум светом разума Евангелия Твоего, и настави их на стезю заповедей Твоих, и научи их спаси, творите волю Твою, яко Ты еси Бог наш. Господи, Ты един вся веси, все можешь и всем хочешь спастись, и в разум истины прийти, вразуми детей моих, познанием истины Твоей я, и воли Твоей я святые, и укрепи ходить и по заповедям Твоим, и меня грешную помилуй. Сладчайший Иисусе, Боже сердца моего, Ты даровал мне детей по плоти, они Твои по душе, и мою, и их души искупил Ты Своею неоцененную кровью. Ради крови Твоей я, Божественная, умоляю Тебя, сладчайший мой Спаситель, благодатью Твоею прикоснись сердца детей моих и крестников моих. Огради их страхом Твоим божественным. Удержи их от дурных наклонностей и привычек. Направь их на светлый путь жизни, истины и добра. Укрась жизнь их всем добрым и спасительным. Устрой судьбу их, яко же Ты сам хочешь. И спаси души их, ими живеси судьбами. Господи, Боже Отцев наших, детям моим и крестникам моим, дай сердце правое, чтобы соблюдать заповеди Твои, откровения Твои и уставы Твои, и исполнять все это. Аминь.